Мы будем оценивать рок-песни И первая исполнительница родилась и выросла на благодатной почве Красивейшего города Восточной Сибири Столице Восточной Сибири, городе Иркутске Что стоит почти на самом берегу священного озера Байкал Видимо, его чистые воды как раз и повлияли на формирование голосовых связок Нашей исполнительницы. Итак, встречайте Настя Самойленко, город Ханты Мансийск, Россия с песней Караван Любви, музыка Владимир Ватецкий, слова Михаил Шабров. Настя Самойленко, город Ханты Мансийск, Россия!

你。<Okay. S 2> okay. Очень спасибо большое. Город Хаты, Наш следующий участник уже выходил на эту замечательную сцену. Он является третий год ведущим нашего фестиваля. А также в этом году он является соорганизатором нашего фестиваля. И решил поучаствовать не только в инструментальной номинации, но и в номинации Рок. Вы догадались о ком речь? А, вам уже подсказали, да? Написали на экране. Итак, встречайте бурными аплодисментами Роман Шарман с македонской народной песни Йовано Йованки. Все знают, что рок играют на гитаре, да, но иногда подыгрывают на каких-нибудь вот таких необычных инструментах. Попробуем сегодня это повторить в замечательной роковой песенке. Такая роковая аранжировка, на самом деле, но песня народная. Поехали! It's a И наш следующий участник тоже уже стоял на этой сцене. Он уже более 10 лет успешно организует проведение свадеб, юбилеев, корпоративных вечеров не только в Рязани, но и в Москве. О чем свидетельствуют многочисленные восторженные отзывы заказчиков. Итак, бурными аплодисментами мы встречаем Иван Гранков с песней «Я свободен». Музыка Валерий Кипелов и Сергей Маврин. Слова Маргарита Пушкина. Город Рязань, Россия. so give it we deia para lá só